Всем привет! Что-то у нас полный капец с дверью. Сейчас будем ее пробовать настраивать. Мало того, что она трется под верхом, то есть видно, как она еще и скрипит. Вот, слышите? Что-то вот с этим завесом не то. Будем сейчас пробовать его регулировать и покажем вам, как это правильно делается, потому что это не дела, постоянно скрипящая дверь, это ж капец полный. И тем более видно, как пластик стирается, то есть вот эта часть соприкасается. Смазывать мы будем дверь моторным маслом, чтобы не скрипело. Сейчас попробуем его для начала выставить завес. Подбираем из набора шестигранников нужную, выкрутили верхнюю завесу. То есть определяйте сразу, где наибольший изгиб, где она просела. Потом берем шестигранник побольше, наверное. Да, вот такой вот. И уже откручивание, это прислонение к правой стороне, закручивание, прислонение к левой. Чтобы имели в виду. И вы отрегулируете до того момента, когда оно уже перестанет чёркаться. Соответственно, со всеми так же само. Нижняя не аналогично в регулировке. Уже не чёркается, спокойно заходит. Отлично. Часто это происходит после мороза. Заморозку, разморозку плохо влияет вот этот цикл на двери. Да и на окна тоже бывает. И тоже не переборщить нужно, чтобы потом не было щелей. Когда, если вы сильно ее отведете в другую сторону, то потом здесь, соответственно, не будет плотно прилегать, и в двери будет щель в ту сторону. Резинка не будет закрывать. Поэтому, чтобы шумоизоляция была, не нужно перебарщивать с этим. Закручиваем назад болты. Для тех, кто не уловил суть, данные болты держат передние крышки. То есть просто так вы их не откроете. Поэтому их нужно сразу откручивать, потом снимаете крышку и регулируете саму дверь. Сейчас мы попробуем ее смазать, то есть, я так полагаю, нужно верхнюю часть откручивать минусовой отверткой. Поерзанная, ну вот она, более есть, нормальная. То есть отвертку вставляете и откручиваете против часовой стрелки. Будем вот сюда заливать смазку. Набираем шприц. Сколько есть или сколько нужно. Проверяем теперь дверь. Сделаем диапазон и побольше работы. Ну, уже меньше скрипит. Сразу, значительно. То есть, ну, там еще смазка разойдется. Возможно, конечно, еще и другие нужно смазать завесы. Она уже явно перестанет скрипеть. По такой же системе и окна можно. Снимаем второй завес. В общем, каждый завес так посмазываем, чтобы уже наверняка дверь не скрипела. Я считаю, удачно справились с задачей. Наугад нашли регулирующее устройство. Смазали. Можно теперь не испытывать дискомфорт. На этом все. Ставь палец вверх под видео. Подписывайся на канал. И до встречи.